чьи бегут. Я тоже думала, что это я. Никто не работал, устал, как такой устал. Два раза моргнули, что вам придет. Кубы, а? Губы вообще. Я вообще даже не макал. Так, проехал туда-сюда. Туда-сюда проехал, нахуй, сыро. Ты сделал. Жаба это стало, по-моему. Что, дрючит или нет, интересно? Дрючит, нет? Скорее всего, нет. А что, складку куда отдыхать? Так, Васенька в город тут. Лицом похуй. Ты прикинь, 140 минут, 7 суток туда, 7 суток назад. Все 8 суток они задали. Все, их 15 пошла нам. Так, это что? Фигня. Они получают херню. Тоже с каждым годом надбавки только все вот это. Да раньше можно было водочкой торгануть. Да я бы и сейчас помню. Ага. Ну а что? Пару кудрей взял, верну потом. Взял бы на пятикатку, продал бы нахуй. На 2 нахуй. Потом еще и хуярил. Еще раз премию, понял, да? А это не там, скорее всего. А? Ну-то что будет? Ему-то нет, я бы наоборот их хуярил, что им бы потом, чтоб нет. Понятно? Пойду нахуй. Пошли кино смотреть. Какое кино, блядь? Кино.
Я вон кинул здесь.